Крутейший дизайнерский камин с 3 стеклами. Это Blacksoft Force 9. Поехали. Конвекционный корпус, а значит быстрый нагрев помещения. Футировка не шамотными плитами, а настоящими чугунными. Это долговечность и надежность. Дверца плотно прижимается к камину за счет керамического шнура. 3 обалденно больших панорамных стекла и куча регулировок интенсивности горения. Это полностью готовый самостоятельный камин. Установили, поставили дымоход и пользуйтесь. Печка прослужит вам более 4000 часов, а рассчитана на площади до 90 квадратных метров. Этот дизайнерский камин вы можете приобрести в наших магазинах, а также заказать доставку по всей России.